начали пропивать витамин А, В с 3-летним ребенком. После 2-го или 3-го дня приема витамина А и В ребенок начал спать лучше ночью, то есть до этого он очень плохо спал. И на 14-й день начали выходить глисты. Ребенку 8 месяцев, то есть в течение полугода он кашлял, мы чего только ему не давали, разные отвары, лекарства, ничего не помогало, не проходил кашель. В итоге мы начали пропивать Соумал по 1 капсуле в день, и в течение 13 где-то дней кашель прошел, на 3-й день приема обильно начала выходить мокрота. Вот такие вот результаты мы сейчас продолжаем.